на папу. Смотри на папу. На папу смотри. Что ты нашел, Миронь? А? Смотри на папу. Ты снимаешь или фотографируешь? Снимаю. А, снимаешь. Какого цвета ягодка? Красного. Правильно. Что? Правильно. Иди солоди. Желуди? Нет, здесь не может быть желуди, здесь только шишки. Там какие ягоды? Профиль, анфас. Ты тут в лесу, в таких мехах, как на лесу похоже. Вот этот цветок. Папа тебя снимает, можно двигаться. Что ты еще видишь, Мирон? Цветочки ягоды. А наверху, если посмотреть, что наверху? Что там? Деревья. Какие деревья? Как они называются? Ясно. А? Ясно. Елки, Елки. сосны, На. если быть точнее. Ой, смотри, Ты- как дерево шатается сверху. Тут недвижимое, а если наверх посмотреть, посмотри, как они шатаются сверху деревья. На. О, видишь как? На. А, спасибо. Я вот просто А сердце и почек, да?